Почему ты не в постели? Дымом пахнуло. Ты так обо мне заботишься. Хотела что-нибудь приготовить сама. Спасибо. Может, зажжем вместе? Сперва лучины на рожек. Потом, чем подпитать огонь. О! До чего приятно смотреть на пламя. Ой. Прости, я не хотела... Ничего. Я помню. Кожа ощущает тепло, в воображении встает картина. Я и тебя вижу, когда слышу твой голос. И что ты видишь? Дивная улыбка. Блеск глаз. И сильное, горячее сердце. Никто никогда мне не говорил таких слов. Должно быть, слепцов мало попадалось. Как ты лишился зрения? Неудачно дерево срубил. Трагическая случайность. Как говорят, не было бы счастья. До того, как я ослеп, я мало обращал внимания на детей. А после стал. Я сроднился с ними по-настоящему. Все бы отдал, только бы услышать их голоса. Что-то не так? Нет. Просто... пора мне честь знать. Нет. Останься. Мне в радость, что ты здесь. Прости. Я скоро вернусь. Только доделаю одно дело.